Добрый день! Сегодня мы научимся валять грелку на чайник. Грелка будет интересная. Грелка будет декорирована интересным рисунком в виде самовара. Вот такая грелка-самовар. В рисунке будут использоваться разные техники, как раскладка цветной шерсти еще в раскладке основы. Это также небольшой декор из павловского платка. Это техника нунофелтинг. Будем приваливать кусочки ткани. И также будет сухое валяние иглой по готовому войлоку. Итак, давайте начнем. Для того, чтобы валять грелку, нам, соответственно, нужен чайник, на котором мы будем ее валять. Нам его нужно измерить. Мы возьмем ленту портновскую, да, метр портновский, и будем мерить чайник, причем по самым выступающим частям. Создадим вот такой вот кружочек и будем, да, петельку такую, и будем понимать, что это хорошо одевается без проблем, да, вот, чтобы ни за что нигде не цеплялась, ни за горлышко, ни за бок. Вот так она спокойненько и легко вот так вот одевалась на чайник. Вот так. Итак, давайте посмотрим, что у нас получается. Объем это 60, нам нужно будет половинки, потому что мы будем валять на шаблоне. Шаблон это половина изделия. Значит, 60 это будет у нас 30. Возьмем листочек и запишем наши измерения. Ширина грелочки будет 30. И также мы измерим высоту грелочки, да, точно так же, чтобы все хорошо помещалось у нас. Да. Лучше вот с выступающих частей, там где носик. Да, и таким образом там где ручка чайника. Ну, так приблизительно, да. Получается 44 делим также на 2, высота у нас будет 22 сантиметра. Эти измерения, чайник нам больше не нужен, нам необходимо увеличенный коэффициент усадки шерсти. Шерсть в процессе валяния усаживается, соответственно нам нужно это учитывать. Коэффициент усадки возьмем 1,6. Такой средний, для кого-то это может быть маловато, можно взять 1,7. Для тех, кто начинает валять, я думаю, 1,6 будет вполне достаточно. Это все зависит от того, как человек валяет, какие методы валяния использует. Для меня, вот для таких вещей, 1,6, 1,65 это вполне достаточно, потому что я сначала очень хорошо уваливаю войлок, делаю его плотным, только потом начинаю усаживать. Итак, сейчас посчитаем. Возьмем калькулятор, посчитаем наши измерения с учетом коэффициента усадки. Итак, мы 30 это ширину нашей будущей грелочки мы умножаем на 1,6, будет 48. И высоту 22 также умножаем на 1,6. Будет 35. Вот такие у нас новые мерки нашей получились нашей грелочки. Поэтому мы сейчас ее начнем строить. Причем начнем строить не на бумаге, а сразу построим на нужном нам материале. Какой материал взять для шаблона? Можно взять любую толстую пленку полиэтиленовую. Главное, чтобы у нее не было основы никакой, да, ни хлопковой, ни флизелиновой, просто одна пленка, но достаточно толстая. В моем случае вот достаточно толстая подложка под ламинат, не знаю, что-то в нее было завернуто, какая-то техника бытовая. Я такие вещи не выбрасываю, они очень пригождаются в работе. Несмотря на то, что она достаточно толстая, мне это не будет мешать, потому что грелка это не шапочка из тонкого мериноса. Грелка будет достаточно плотный войлок, поэтому меня это вполне устраивает. И прямо на этой подложке, да, вот на любой пленочке, которую
можно взять. Я буду чертить прямоугольник, который мы посчитали по новым мерочкам. 48 на 35. 48. Ну, такая вот достаточно немаленькая грелочка у нас получается в шаблоне. 48. И отмерю высоту 35. 35. Так. Вот такая у нас будет, в общем-то, большая такая грелочка. Я ее нарисую сначала вот таким образом, да, как аналог, да, шапки для бани. Вот таким образом. Но грелка у нас будет интересная, как я уже сказала, на переднем плане этой грелки будет создан самовар. А при всем при этом на самоваре наверху в этом рисунке будет стоять чайник. Если основа сама самовара в нижнюю часть помещается, то в верхней части грелочки мы пририсуем такой вот, наверное, полукруг, чтобы сюда, да, влез чайник. Девочки, сейчас покажу эскиз, какой у меня был эскиз. Я так набросала. Я сейчас немножко подведу. То есть вот таким образом у нас выглядеть будет грелка. То есть вы тоже можете набросать свой эскиз сначала, да. Вот будет основа, самоварчик. И на нем стоит вот так вот чайничек. Поэтому грелка нам нужна вот такой конфигурации. Вот эти части мы скруглим. Да, можно потом подкорректировать будет. Сейчас я пока вот так вот начерчу, сложу пополам и сделаю эту грелку ровной. И мне еще интересен, наверное, вот такой момент. Хотя нет, наверное, мы так. Вот таким вот образом мы сделаем грелочку. И теперь нам ее нужно вырезать. Шаблон, точнее, да, нам нужно вырезать. Поэтому мы вырезаем. Сейчас вырезаем, так сказать, ну практически, да, на черновую. Даже я думаю, что надо немножко поменьше сделать. Ну, вот так. Вы можете у себя, да, по своему эскизу смотреть пропорции, как вы нарисовали, и приблизительно создать шаблон. И мы его еще сейчас будем корректировать, чтобы он у нас был симметричный. Для того, чтобы шаблон был симметричный, его нужно просто сложить пополам. Ну, видите, немножко совсем я ошиблась зрительно, да, я вот здесь вот подкорректирую. Хотя, в принципе, этого можно не делать. Там нос, ручка, это не столь важно у чайничка, который будет стоять наверху. Ну и низ. Да, чтобы тоже все было ровно, в общем-то, все хорошо. Вот такой достаточно большой шаблон у нас получается. Для того, чтобы начать работать с шаблоном, мы будем использовать шерсть. Шерсть будет использоваться нескольких цветов. Девочки, сразу скажу, что цвета у вас могут быть абсолютно свои. Основа чайника у меня будет коричневая, да, вот такая. Причем совсем первый слой я буду выкладывать вот таким кардачесом. У меня есть деревенский кардачес. Это будет слой внутренний. Это я так экономлю шерсть. Если у вас, допустим, есть сливер, да, можете тоже так экономить. Сливер дешевле. Затем я возьму троицкую, тонкую, коричневую. Также у меня будет использоваться, скорее всего, по декору я пока еще не знаю, как я буду это делать, да. Как мне вот ляжет рисунок, так я буду, будет вот такая, так я буду раскладывать. То есть основная шерсть будет вот такая. Остальное все будет декор, то есть мы будем рисовать чайник
и по мокрому. Мы сначала разложим, да, некую картинку, потом сваляем, потом будем рисунок дорабатывать по сухому. Также я буду использовать белую, серую шерсть. Девочки, это для рисунка. Не пугайтесь, грамм 100 вам понадобится только коричневый. Остальных оттенков, ну если вы будете в основу брать коричневый, для основы, да, нужно побольше шерсти, да, низ раскладки, то, что будет внизу, как основа, любую можно взять любого цвета. Тот цвет, который будет виден снаружи, да, вот у меня коричневый, это грамм 100. Остальных цветов, вот у меня еще столько немножко набралось всяких разных, я буду использовать для создания рисунка. То есть основа у меня только коричневая, ее нужно будет много, грамм 100. Остальных понемножку, ну потому как у меня просто вот такие запасы, поэтому у меня их вот постолько. У вас это может быть буквально грамм по 10-15 будет вполне достаточно. И буду использовать лоскут павловского платка. Да, вот у меня вот такой есть. Если у вас есть, можете использовать. Если его нет, можете не использовать. Создавать рисунок по сухому, можно и цветы по сухому набить. В конце мастер-класса мы будем дорабатывать как раз по сухому, и вы увидите, как работать иголочкой и как набивать рисунок. Да, вот такие вот у меня есть клочочки. Я использую их в качестве декора самовара и чайника. Для самого процесса валяния нам, в принципе, очень мало чего понадобится. Ну, соответственно, наши руки, 2 полотенца для рук, да, может быть, для того, чтобы убирать лишнюю воду. Здесь тоже ничего сложного нет. Может быть, какая-то деревянная скалочка, да, или просто деревянная круглая палка. Вот у меня есть вот такие скалки, да, одна совсем обычная, другая вот такая массажная. Ну, это совсем не обязательно. В принципе, можно валять только руками, абсолютно. Или можно использовать также для валяния достаточно плотную ткань, которая называю, вот я пользуюсь двуниткой, сейчас ручкой себе. Так, я ее откопаю, куда-то она у меня ушла благополучно. Можно валять в полотенце, да, и взять какое-нибудь старенькое полотенце, чтобы не жалко было, но достаточно плотное, хлопковое, льняное. Можно взять такого же плана ткань для того, чтобы катать его в рулоне, да, чтобы у нас войлок свалялся. Соответственно, понадобится мыльный раствор. Да, вот у меня жидкое мыло, раствор состоит где-то на пол-литра, 1-2 столовые ложки мыльного средства. Опять же, хорошо иметь обычное мыло для подмыливания рук. Вот оно такое заслуженное, все в шерсти уже. Ну и, собственно говоря, в общем-то, в основном это все, что нам потребуется. Как я уже сказала, да, если нет скалки, можете использовать какую-то круглую палочку, ну, желательно немножко толще, чем вот это, да, по диаметру. Ну, собственно говоря, все, что нам понадобится. И теперь мы приступим